В сентябре этого года в грузинском городе Батуми прошел международный фестиваль Delfin Fest. Гран-при конкурса получил музыкальный коллектив из Екатеринбурга акустик-бенд «Бусы». Дружка, в небе вспыхнула зорница, над рекой туман поплыл. Сегодня у меня в гостях участницы коллектива Елена Сердюк и Наталья Фролова. Добрый вечер. Добрый вечер, сразу да. хочется вас поздравить. Спасибо. С победой, молодцы. Вот этот кубок, да, вы получили? самый Здорово. красивый. Ну расскажите, как прошел вообще фестиваль? Это фестиваль, получается, да, фестиваль? Конкурс-фестиваль. Проходил он в течение 5 дней. Очень насыщенная программа. Очень. Как у любого конкурса были номинации, были подразделения, конкурсные дни, открытие и закрытие, гала-концерт. Конкурс очень интересный. Почему? Потому что впервые для нас освещена культура была других стран. Да, довольно широко представлена и в жанре хореографии, и в жанре вокала, и это ансамблевого вокал, вокала. получается, был, Нет, да? была хореография и была инструментальная музыка. как. То есть была возможность послушать национальные инструменты других государств. Вот. Это очень было А вообще интересно, сколько познавательно. государств представляли? 9. 9, да? Мгм. Ну, что было самое сложное вот в конкурсе? Вот на ваш взгляд. Мы сильно сложностей, в общем-то, не ощутили, потому что очень тепло нас принимали, очень радушно, и атмосфера была теплая. Поэтому мы были раскрепощены и достаточно удачно выступили с удовольствием. То есть не просто отработали, но еще удовольствие получили. Да, и получили удовольствие. Получили, да, однозначно. Настроение передали публике и жюри тоже, поэтому, в общем-то, все были довольны, и какой-то скованности мы не ощущали. Ну а как-то вот дух соперничества, вот... Вы знаете, мы тоже об этом говорили. На самом деле... Ага, из России приехали. На самом деле, Наталья права, мы не ощутили разногласия между странами, какие-то вот неловкости, неудобности. Совершенно нет. Мы настолько были объединены все вот духом искусства, да, абсолютно, что мы То есть очень вне друг другу- политики вообще? Вне политики абсолютно. Мы друг другу помогали. Вот артист из Батуми, допустим, сольный, Зураб мальчик, у него там какие-то сценки придумали. Мы ему помогали, как это обыграть. То есть поддерживали друг друга конкурсанты очень тепло, ведущие, организаторы конкурса сделали максимально, добились результата, чтобы всем было очень комфортно. И мы-то отдувались вдвойне, потому что, как оказалось, для нас это было сюрпризом. Для всех 2 песни конкурсных было заготовлено, 2 номера, да, общей продолжительностью 5-8 минут. А мы работали на первом дне 2 песни, на втором дне 2 песни, и на гала-концерте тоже. Так получилось. Самое главное, песен-то хватило у вас? Песен, ну да, у нас хватило. Как казалось, как сказали организаторы, пусть поющая нация грузинская послушает, какая-то Россия, ну, в общем-то, не очень поющая. Но поет хорошо, много, красиво и хорошо. Поет не на 3 голоса, а на 6, на 5-6 голосов. Для них это было очень необычно. Ну, Очень необычно. вас же 8 девушек, да, в 8. коллективе? А вот расскажите, как вообще, вот у кого возникла идея создать такой коллектив? Как вы встретились, как познакомились? Мы учились вместе в институте, на музыкальном факультете 20 лет назад. У нас Не тоже... раскрывайте тайну там. Да, у нас сформировался тоже коллектив студенческий, в котором мы выступали. У нас был свой репертуар. Естественно, эта идея у нас, в общем-то, достаточно много лет и продолжалась дальше. И мы снова организовали коллектив уже с новым репертуаром, который в наше время очень интересен. И, в общем-то, с удовольствием поем уже 2 года. Девочки, вот скажите, вот вы же поете акапельно, то есть получается без сопровождения музыки. Да, У вас какие-то аранжировки, они авторские? Вот. Да. Подумав, сказала я Елена. скажу, Да. чтобы это было Хорошо. достаточно скромно. У нас аранжировщик и автор песен и произведений Елена Сердюк, наш руководитель ансамбля, и мы, в общем-то, ей гордимся. И, в общем, мы в этом выигрываем. Это наша достаточно большая помощь в нашей творческой деятельности. Ну а дальше уже Алена расскажет, какие именно песни мы поем. Да, какие песни вы поете? Ой,
Ну, мы поем ведь и о женском поем, в общем-то. Это получается, и у нас есть песни из русского народного материала, из популярных старых кинофильмов, старого кино, из 80-х у нас есть песни, есть и современные, вот, есть и джазовый блок. Немного еще пока, но материал в работе, мы нарабатываем, расширяем. Вот в ноябре ожидаем, у нас будет 2 года коллективу, мы очень хотим всех зрителей пригласить. На нашей страничке ВКонтакте и на Фейсбуке будет выложен актуальный материал. Ожидаем сольный концерт, посвященный как раз 2-летию коллектива, где мы все покажем себя во всей красе. Здорово. Но скажите, пожалуйста, вот это ваше как бы хобби или основная работа? Хороший вопрос. Да. Ну, у меня вот здесь у меня работа. Мы к все этому занимаемся, стремимся. мы все занимаемся своим делом. Вот, конечно, за тот период, который озвучила Наталья, мы успели поработать и по профессии, и получить дополнительное образование, и У нас вообще есть уйти. по 2 высших образования, по 3 высших образования, Да. другие совершенно профессии, по которым мы работаем. Ну то есть И работаете. пытаемся Мы работаем, совмещать. но сейчас мы понимаем, что критическая масса настолько уже набирает в процентном соотношении силу, что, скорее всего, вот потихонечку мы вот этим хобби, которое было на начальном, на стартапе, да, мы вынуждены, и нам хочется заниматься больше. И это диктуют и внешние условия, потому что люди, которые замечают нас, которые обращают на нас внимание, они очень знамениты, очень популярны в мире музыки, в эстрадном жанре. Допустим, профессор Гордадзе Вахтанг Николаевич, который нас на этот конкурс позвал, у него свой биг-бенд, они гастролируют по всему миру. Вот. Он оценил очень наши аранжировки и сказал, что это вот прямо изюм и песня, девчонки, давайте. И предложил совместное сотрудничество по итогам фестиваля. Мы сейчас будем разносторонне, пока раздельно готовить общий музыкальный материал, потом будем с биг-бендом где-то на территории Германии или Москвы соединяться, репетировать и гастролировать. Ну здорово, я Уже вот... в джазовом направлении. в джазовом уже Прям направлении. джаз, уже больше джаз, да. Ну, я просто знаю, все-таки очень важно, когда ты занимаешься любимым делом, то все получается, обязательно получится. Да. Наталья, Лена, а где у вас проходит репетиционный процесс? Ну, репетируем мы на базе нашего ДК, очень известного в городе ЦК «Урал», на Студенческой 3. Вот, любезно директор ЦК Марков Илья Николаевич нас поддерживает всячески, насколько это возможно. У нас там есть и репетиционные помещения, есть и студийная работа, и возможность репетировать за звукорежиссером на сцене. С микрофоном. С микрофоном. Все ясно. Девочки, еще раз большое спасибо, что пришли. Еще раз мы вас поздравляем. Приходите почаще.